И по обслуживанию нашей системы отопления, нужно ли здесь что-то менять? Не надо. Подготовили воду, все, ею пользуйтесь. Там, да, перед началом сезона обязательно проверяется давление воздуха, если был отключенный котел. Просто многие теплыми полами и летом пользуются. Очень часто приходишь, особенно у кого маленькие дети, так как они по полу ползают, ходят, они его и не выключают круглогодично. Если выключаете на какой-то период времени, да, после этого проверяете давление воды в котле. Ну и, соответственно, можно это делать, если давление упало до нуля, да, то тогда уже придется снять крышку и, подпитывая, сбросить с насоса с циркуляционного воздуха.